А почему нам нельзя улыбаться? Немедленно сотри с лица эту паршивую улыбку, иначе тебя могут спутать с монстрами и уничтожить. Что? Как это связано? Улыбающиеся, они выглядят как обычные люди. Единственное, что их выдает, это вечная улыбка. Если ты посмотришь на них, они тебя убьют. Верно, дорогая. А? Смотри, какой мем нашла. Ты что делаешь? Нельзя улыбаться. Да ладно, пока никто не видит. Вы чем это тут занимаетесь? Кажется, я видела улыбку. Ничем, иди куда шла. Дети, запомните, если вы видите на улице кого-то подозрительного, никогда не смотрите на него. Даже если незнакомец попросит помощи, он может оказаться улыбающимся, и тогда вам уже никто не поможет. Эй, помогите! Кто-то зовет на помощь. Я не должна обращать внимание. Мне очень плохо, на помощь! Что с вами случилось? Весь сериал уже